Всем привет! Давайте разберем эту песню. Аккорды всего три. АМ, G, F. Поехали. Ставим АМ на второй струне первый лад, на третьей и четвертой струне второй лад. Играем вместе пятую и вторую. Третью отдельно, вторую отдельно. Получается вот так. Как только мы сыграли перебор, мы глушим. Глушим каким движением? Мы просто чуть удаляем по струнам. То есть вот так. Не опускаем, да, руку вниз, а вот просто ее кладем на струны, но чуть посильнее, чтобы был такой щелчок. Получается вот так. Если все склеить, получается вот так. Давайте помедленнее. Следующий аккорд G нам достаточно зажать на шестой струне третий лад. Играем шестую и вторую вместе. Шестую и вторую вместе, третью отдельно, вторую отдельно. И опять глушим. Получается вот так. Если два аккорда склеить, получается вот так. Следующий аккорд F мы зажимаем в таком виде. На второй струне первый лад, на третьей струне второй лад, на четвертой струне третий лад и на шестой струне большим пальцем первый лад. Играем вместе вторую, третью, четвертую и шестую. Теперь играем вторую открытую, потом третью струну. То есть получается вот так. Теперь играем 6, 4, 3 и глушим. Получается вот так. Давайте еще раз помедленнее. И начинаем заново. Так уже можно всю песню сыграть, но если будете петь ее, то можно перейти на бой. Бой будет вниз, вниз, вверх, вниз. Получается вот так. Вниз, вниз, вверх, вниз. Так, сейчас. Не, правильно. Вниз, вниз, вверх, вниз. Да, давайте еще раз. Вниз, вниз, вверх и вниз. То есть АМ обычно, да, G мы зажимаем на шестой струне третий лад и на пятой струне второй лад, и все. И F уже полный ставим с первой струны открытой. То есть на второй струне первый лад, на третьей струне второй лад, на четвертой и пятой струне третий лад и на шестой струне первый лад. F мы играем два раза этим боем. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.